Друзья, привет! И сегодня я расскажу о покупке, которую мы сделали недавно. Это небулайзер, это устройство для того, чтобы доставлять лекарственные средства внутри ваших легких. Раньше мы использовали картошку и накрывались полотенцем, но сейчас уже есть устройства, которые помогают нам это сделать более эффективно. Что такое небулайзер? Это основные две части, это компрессор. Вот так вот он выглядит. Здесь есть кнопка включения, есть место, куда будет подсоединен шланг подачи воздуха, отсюда выходит воздух. И если мы перевернем, то посмотрим, изготовитель у нас Италия, регистрация бренда это Нидерланды, а в инструкции написано, что это разработки Японии. Такая вот интернациональная команда собирала этот прибор, который сейчас находится в Украине. Я рассказал об вот этой части, которая просто генерирует воздух, это компрессор, а есть вот такая трубочка, которая передает воздух в этот контейнер. В этом контейнере и происходит смесь лекарственного средства с воздухом, и потом он по вот этим каналам попадает к нам через маску в легкие. Это делом покажу, как это выглядит. Вот так, вот так. Вот контейнер, маска здесь с прорезями для того, чтобы препарат смешивался, препарат, который уже смешался с воздухом, дополнительно туда попадал воздух без этой камеры смешения. И есть альтернатива использования, вот такие вот насадочки. То есть это прямой доступ этого препарата без смешения с воздухом. И есть насадочка для носа. Вставляем вот так и дышим. Вот эта часть, о которой я говорю, она сменная. Производитель рекомендует поменять ее после 120 использований. И это удобно заказать, так как сервис этого, гарантийный сервис и поддержку этого препарата, этого аппарата в Украине производит компания, которая его там продала. Есть в инструкции. Так, давайте посмотрим, что себе представляет контейнер. Трубка подсоединяется вниз. Открываем контейнер. Здесь есть специальный такой вот распылитель жидкости. И это камера смешения с воздухом. Вот мы закрываем, наливаем сюда жидкость, закрываем контейнер, и он готов к использованию. На то время, чтобы подготовить эту смесь и залить ее сюда, есть специальный паз. Вы можете ставить вот так, спокойно разобрать, налить жидкость, поставить обратно, и аппарат готов к работе. Наверное, это основная. Еще есть вот такая штучка для детей. То есть вот размер взрослого, размер ребеночка на меня не налазит. И это позволяет использовать и взрослым, и детям. Наверное, все. А дальше я расскажу, когда мы его зарядим и начнем использовать. Так, друзья, мы распаковали, собрали устройство. И теперь попробуем, как оно в действии, что для этого надо сделать. Мы берем часть колбы, в которой добавляется лекарственное средство, открываем ее. Прямо туда вот я со шприца заливаю обычный физраствор. Здесь можно проверить дозировку, сколько мы препарата, допустим, добавили. Сейчас здесь порядка 3 мл. Закрываем аккуратно крышечку. Проворачиваем. Одеваем, пока не будем одевать эту маску, я покажу, как выходит воздух отсюда, и включаем. Если вы увидите, сейчас идет пар, это воздух смешанный с препаратом в этой камере. И оденем эту маску, забуднит. Похоже на кальян. Это обычная солененькая водичка. Что скажу, вы слышите этот звук, звук довольно громкий, но это можно пережить, так как вы не постоянно используете прибор, когда болеете и вам надо сделать ингаляции. И второе, что мы заметили, это нету никакой возможности регулировать интенсивность потока исходящего воздуха, то есть оно работает в одном режиме. Вероятно, те, кто разрабатывал, знает о том, с какой интенсивностью должен поступать препарат в легкие человека. В целом, все работает классно, и расскажем о том, как мы его применяли чуть-чуть дальше.
Итак, друзья, я желаю вам не болеть и подписываться на наши обзоры. Мы расскажем о разных штуках, которые мы используем в бытовой жизни, как их выбираем, зачем они нам и какого они качества. Всем пока!